Воскресный мукбанг. Сегодня 10 декабря, воскресенье. Время, часы показывают неправильно, но я думаю, что где-то половина третьего дня. За окном Старый Петергоф, у нас еще не темнеет, только движемся к 22 декабря, самому короткому дню самой длинной ночи. Посмотрим. У меня обед. На самом деле первый прием пищи, только было кофе с козьим молоком, как-то не успела проголодаться. Выспалась, не успела проголодаться. Что у нас по меню? По меню у нас корейская лапша. Долго думала, что же приготовить, какую из двух лапш приготовить, либо вот эту с темным соусом не острую, либо вот эту, которая участвовала уже в прошлом мукбанге, островатую, ну, острую, средней остроты. И захотела острую, как-то хочется острого. Поэтому будем повторяться, тем не менее, еще раз попробую вот эту вот остренькую лапшу. Фирма у нее, фирма Нонгшим, а вот у этой лапши фирма Самьянг, известная фирма Самьянг. Здесь она с оливковым маслом, очень хотелось попробовать новенькую. Всю лапшу покупаю на Wildberries упаковками, там по 5-6 штук ассорти. Но, видимо, сегодня не судьба, в следующий раз. Поехали. Запивать я буду зеленым чаем, черным зеленым чаем из пакетика Ахмат. Поехали. В качестве белкового дополнения индюшка, которую готовил муж, жареная, тушеная, мне кажется, да, не острая, без острого соуса. В качестве овощей взяла помидоринки черри, что нашла в холодильнике. Поехали. Да, еще масла не было вот в этой упаковке. Если в некоторых упаковках пакетик масла маленького, здесь нет. Поэтому добавлю обычное растительное масло, подсолнечное наше. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Думаю, что достаточно. Поехали. Поехали, пообедаем, пообщаемся, расскажу то, о чем хотела рассказать конкретно о советском кино, на которое опять набрела благодаря тому, что изучала фильмографию Олега Видова и посмотрела несколько фильмов, в которых он снимался, которые раньше мне YouTube, как ни странно, не рекомендовал, о которых я даже не знала. Поехали. Да. Как будто бы переварила. Я люблю круглую лапшу. 3-4 минуты варить после закипания. Вот тут она более мягкая. Ну, в принципе, тоже вкусно, острая. Это весь кругляшок, почти весь. Нет, не почти весь. Где-то 3/4 кругляшка. Такая средняя порция получается. Я думаю, что такой кругляшок на двоих хватит. Черри. Хорошо. Хорошо. У нас очень снежно, минус 10, ну такая хорошая зима, прям декабрь принес зиму. Хотя я не любитель холодной погоды, я люблю мягкую зиму. Собственно, в последние годы, лет, наверное, 15, в Петербурге как раз обычно мягкая зима. Ну, бывают морозы, но в целом гораздо мягче, чем те же там 30-35 лет назад. Так вот. Открываю фильмографию Олега Видова, просто в Википедии, с целью посмотреть фильмы, в которых он снимался. Особенно меня интересуют советские фильмы, в которых он снимался. Наверное, конец 60-х, начало 70-х. Мне очень понравилась «Москва. Любовь моя» 73-го года. Посмотрела 64-го года датско-норвежско-исландский фильм «Сага о викинге. Красная мантия», где совсем молодой Видов снимался. Собственно, он в заграничных фильмах очень часто выезжал за границу вот по съемкам. Меньше понравился. Ну, как бы он такой а-ля Ромео и Джульетта, только на скандинавский манер. И хотела посмотреть другие фильмы. «Обыкновенное чудо» 64-го года. Это не то «Обыкновенное чудо», которое снял Марк Захаров, естественно, с Абдуловым в роли медведя, с Евгенией Симоновой, с Левионовым, Евгением в роли короля. 64-го года фильм снял Эраст Гарин. Если помните фильм «Джентльмены удачи», то вот этот вот археолог, который вот
бился за этот шлем, переживал, что у него украли шлем. Это вот актер Эраст Гарри. Он еще и режиссером был, вот снял «Обыкновенное чудо» 1964 года. Кстати, сыграл там короля. Еще короля он сыграл в классической «Золушке» 1948 года. Ну, наверное, все смотрели, кто там старше 35 лет, все видели в 90-х по телевизору вот эту «Золушку», фильм «Золушка» с 1948 года. Олег Видов, соответственно, 20-летний, он 43-го года, родился летом 43-го, сыграл медведя, обращенного в человека. Интересно. Но мне фильм показался, он черно-белый, показался очень театрализованным. То есть вот все мизансцены, все съемки, они вот как в театре, как будто ты смотришь как будто ты сидишь в театре и смотришь на сцену. Мне вот как-то так я это почувствовала. Волшебника, хозяина волшебника, кстати говоря, сыграл Алексей, боюсь наплыть с фамилией, но, по-моему, Красовский. Это тот юноша, который сыграл принца в «Золушке» 1948 года. Ну, уже повзрослевший, естественно. Честно признаюсь, «Обыкновенное чудо» 1974 года я не смотрела. Я не очень люблю Абдулова. Мягко говоря, ни один из моих любимых актеров как-то мне не ложится по энергетике. И его фильмы редко пересматриваю, почти никогда. Поэтому хочу посмотреть «Обыкновенное чудо» 1974 года ради короля в исполнении Евгения Леонова и ради Евгении Симоновой, наверное, в роли принцессы. Остро. В общем, если вы не видели «Обыкновенное чудо» 1964 года, рекомендую. Может быть, зайдет. Там Олег Видов еще молодой, очень юный. Он просто молодой, а юный. Еще не набрал вот эту свою мужскую красоту. Мне кажется, что расцвет его физической формы, вот этой физической привлекательности где-то 27-28 годам произошел. И там до 32 лет примерно был. Такие дела. Индюшка. Готовил муж. Муж на выходные почти всегда готовит что-то мясное. В общем, за мясо у нас отвечает муж в семье. Салфеток нет, надо сходить взять обязательно. Еще традиция на выходные покупать что-то сладкое. Там набор пирожных, ассорти или торт, но что-то в последние пару выходных отступили мы от этой традиции. Угу. Вкусно. Вкусно. В общем, «Обыкновенное чудо» 1964 года стоит глянуть. Я читала, что оно не имело прям особого супер успеха. Прошел фильм практически незамеченным, но тем не менее, я смотрела ради того, чтобы посмотреть Олега Видова, и одновременно увидела хорошую игру советских актеров, хорошую советскую театральную актерскую школу. Не пожалела. Хорошо. Следующий фильм, который я нашла в фильмографии и загорелась желанием посмотреть, это фильм «Метель», тоже 1964 года. Олег Видов очень много снимался в СССР за 20 лет карьеры. Я читала, что он снялся в 40 фильмах, из них 8 фильмах в главных ролях. Это очень хорошо. Два фильма в год – это действительно хорошо. «Метель». Сыграл он, написано, что главную роль Владимира, несостоявшегося мужа главной героини Марии Гавриловны. «Метель», собственно, по повести Белкина наверняка все читали, хотя бы в школе, может быть, потом даже перечитывали Александра Сергеевича. Сыграл Владимира.
главную женскую роль Марии Гавриловны сыграла Валентина Титова. А фильм снял Владимир Басов. Тут, когда я стала читать про фильм, тоже его ни разу не смотрела, как ни странно. Меня больше заинтересовала биография Владимира Басова, Валентины Титовой. Они на этом фильме познакомились, и Владимир Басов уже была утверждена на роль Марии Гавриловны другая актриса. Он ее быстренько снял и сказал, что играть будет Титова. И потом снимал Валентину Титову в других своих фильмах. Честно признаюсь, Видов сыграл хорошо, но мне его герой не понравился. Какой-то он инфантильный, немного трусливый и прочее. Кто не знает сюжет таков, что Мария Гавриловна и Владимир накануне войны 1812 года полюбили друг друга, но благословения родителей Марии Гавриловны не получили. Они считали, что он ей не пара. Они задумали такой план – сбежать и обвенчаться в ближайшей церкви. Это все происходило в сельской местности, в деревне. И потом упасть в ноги родителям, сказав, что мы уже обручены, мы уже повенчаны, мы уже муж и жена, простите нас, пожалуйста. По итогу поднялась жуткая метель, и Владимир заплутал. И в церкви появился уже под утро. Но это еще полбеды. Подполковник, по-моему, Бурмин, которого сыграл Георгий Мартынюк, как раз в эту самую ночь, в метель, ища приюта, приезжает в эту церковь. И он, немножко шутя, венчается. Не знаю, насколько это, как бы шутя, могло быть в начале 19 века. Секунданты, точнее, люди, которые сопровождали, люди от Владимира, которые должны были сопровождать, они не видели его лица, так была метель, и Мария Гавриловна тоже настолько уморилась в ожидании, распереживалась, что лица жениха не видела. Она его увидела уже, когда венчание состоялось, при слове, чтобы муж и жена поцеловались. Она упала в обморок, потому что, собственно, не тот человек. Бурмин выбежал, сел в сани и уехал. Через 3 года Марии Гавриловне на тот момент было 17 лет. Через 3 года они с Бурминым повстречались и к концу фильма поняли, что это они. Это они. И фильм и повесть Белкина о фатализме судьбы. О том, что суженого на коне не объедешь. Такие дела. Мне фильм понравился. Тут же я прочитала биографию Басова, биографию Валентины Титовой. Но это уже другой разговор, не буду сейчас об этом. Это тоже очень интересная тема. Я, допустим, не знала, что Басов, у него отец фин, чистокровный фин, и фамилия у него Басов – это псевдоним. Фамилия настоящая у него финская, соответственно. У него русские, соответственно, финские и немного даже грузинские корни. Я об этом не знала. Басова я помню по роли Дуримара в фильме «Буратино» и по роли гостя в московской квартире Тихомировых в фильме «Москва слезам не верит». Такие дела. В целом, смотря фильмы с участием Олега Видова разных годов, я вижу, как человек, как актер меняется, как-то взрослеет, зреет. Это интересно наблюдать.
Такие дела. Вкусный ужин. Ну, какой ужин? Это обед. Обед, конечно. Была, напомню, корейская лапша, такая остренькая, немножко приготовленная мужем, и помидоринки черри. Запивала я все это зеленым чаем. Берегите себя. Пусть зима пройдет отлично и кончится замечательно, наступит весна. А так, я думаю, что у всех уже, все уже в ожидании Нового года. Хотя не могу сказать, что я прям обожаю вот праздновать ночью этот праздник, но тем не менее. Спасибо за внимание, берегите себя.